Если вы постоянно испытываете внутреннее сопротивление, лень, саботаж и прокрастинацию, если вы плохо относитесь к себе, гнобите сами себя и подавляете, если вы постоянно попадаете в одни и те же истории, лишаете себя денег, отношений и самореализации, или если вам стабильно и необъяснимо плохо и тяжело, и вы не можете выбраться из этого состояния, то, скорее всего, вы имеете дело с неосознаваемыми родительскими программами, предписаниями, установками и запретами. Как это работает? К 6 годам у нас уже сформированы все жизненные сценарии, с которыми мы проживем всю свою жизнь. А к 12 годам все они закрепляются и принимаются к исполнению. И не все эти программы адекватные, здоровые и эффективные. Не все родительские программы и импринты одинаково полезны. Жизненный сценарий – это наши глубинные программы, ограничения, запреты, предписания и роли, которые формируются у нас в детстве, исходя из ожиданий наших родителей. Исходя из их опыта, комплексов, травм и ограничений. Или исходя из опыта, комплексов, травм их родителей и так далее. Эти сценарии формируются у нас на досознательном, бессознательном или подсознательном уровне и определяют наше внимание, восприятие, мышление, поведение, ну и, соответственно, результаты. То есть мы видим, слышим, думаем, понимаем, воспринимаем и делаем только то, что находится в рамках этих сценариев. И при этом мы не отдаем себе в этом отчета. Некоторые программы и сценарии помогают нам жить, помогают добиваться нам своих целей, выстраивать теплые доверительные отношения и вообще чувствовать себя хорошо. Однако некоторые глубинные неосознаваемые программы могут быть откровенно деструктивными, вредными и токсичными. И они могут основательно испортить жизнь нам и нашим близким. Наши родители, например, из самых добрых побуждений, любви и заботушки могут наградить нас программами, которые способны поломать нам всю жизнь. Например, предписание быть удобным и послушным, запрет на проявление гнева, страха и, например, отвращения, роль хорошего мальчика или хорошей девочки, приказание «не высовывайся, не проявляйся, не будь успешным» могут быть очень удобными и правильными для родителей, но совершенно катастрофическими для ребенка. Курочка по зернышку клюет, большие деньги – это большие проблемы, не жили богато, нечего начинать, где родился, там и пригодился, не по сеньке шапка. И прочий народный фольклор потом фоном звучит в нашей голове и определяет, что мы думаем, что мы чувствуем и как мы живем. Поэтому, если в жизни хронически что-то не получается, вы страдаете и не получаете то, что хотите, стоит пересмотреть ваши глубинные жизненные установки, сценарии, запреты, роли на предмет деструктивных и неадекватных. Провести ревизию, какие программы вам помогают жить, а какие мешают. Для этого воспользуемся наработками психотерапевтов Боба и Мэри Гулдингов, описавших 12 основных жизненных запретов и сценариев, которые наиболее часто портят или даже ломают нам жизнь. Это 12 глубинных программ и установок, которые часто являются причиной наших жизненных неудач, ограничений, проблем и даже болезней. Возможно, какие-то программы и запреты вы сможете увидеть и осознать в своей жизни. Осознавание своего негативного сценария является первым шагом на пути к тому, чтобы от него освободиться или заменить его на более адекватный. Поехали! Первый и, возможно, самый жестокий и деструктивный запрет или предписание – это «не живи». Это могут быть слова из серии «Сгинь, уйди, ты мешаешь», «Не хочу тебя видеть, лучше бы тебя не было», «Мне не нужен такой ребенок» или «Мне не нужен такой непослушный ребенок», «Лучше бы я тебя не рожала», «Надо было сделать аборт», «Надо было сдать тебя в детдом». Если ты не будешь слушаться, то мы отдадим тебя чужому дяде или чужой тете, или бабайке, или бабе-яге, или милиционеру, допустим. Если бы не ты, я была бы счастлива. Если бы не ты, я бы поступила бы в аспирантуру, была бы успешна и знаменита. Ты все испортил своим появлением. Из-за тебя я терпела твоего папочку, или из-за тебя я терпел твою мамочку. Ты принес нам очень много боли и проблем своим появлением. Из-за тебя я не сделала карьеру. Для тебя я пожертвовала своим будущим, своим счастьем, своим здоровьем. Ты знаешь, как больно мне было, когда я тебя рожала. Да я чуть не умерла, а ты, тварь неблагодарная. И другие вариации на тему.
То есть это какие-то конкретные фразочки или невербальные послания, или даже просто отношения, означающие, что своим появлением ты причинил боль, нанес ущерб и испортил жизнь своим близким. Это вызывает у ребенка хроническое, непроживаемое, токсичное чувство вины за свое появление. Так формируется приказ, так он получает приказ или предписание «не живи». Как это проявляется? Человек с таким запретом постоянно чувствует себя ненужным, неуместным, виноватым, лишним. Он имеет патологическую склонность к самоподавлению, самонаказанию, саморазрушению, самоповреждению. Здесь же вредные привычки, экстремальные виды спорта, опасная или вредная работа, болезни и другие способы побыстрее свести счеты с жизнью. Здесь же наркомания, алкоголизм, трудоголизм, деструктивные культы и другие способы отвлечься от реальности и не жить. Он будет склонен к нарушению законов, он будет стремиться к тому, чтобы причинять вред себе и окружающим, и вообще всячески будет нарываться на неприятности для того, чтобы получить заслуженное наказание. Таким образом, его чувство вины станет хотя бы обоснованным и понятным. Далее, какие могут быть причины такого предписания? Например, это могут быть прямые высказывания, прямые оскорбления, унижения, насилие, как физическое, так и психологическое, от самых родных и близких, от родителей. Например, от мамы, самое болезненное от мамы. Например, «ты тупой, ты ничтожество, все из-за тебя». Это манипуляция, обвинения и перекладывание ответственности, которые ребенок принимает на собственный счет. Это могли быть сложные роды или, например, болезнь матери после родов. Это могли быть холодные, отвергающие, зависимые или инфантильные родители. Другой вариант, когда один или оба родителя неосознанно конкурируют со своим ребенком. Например, когда родитель видит в своем ребенке угрозу или помеху для себя. Например, когда папа теряет внимание и заботу от своей жены, от мамы, после рождения ребенка. Или когда мама теряет внимание, любовь и заботу. Или, например, в случае нежелательной беременности, когда мама или оба родителя на самом деле не хотели ребенка, даже если они сами себе в этом не признаются. И для того, чтобы выжить, такой ребенок будет придумывать себе компенсации. Например, он будет неосознанно стремиться получать травмы, испытывать боль, терпеть неудачи или получать наказание. Таким образом происходит бессознательная разрядка. То есть он будет притягивать в свою жизнь проблемы и людей, которые будут его наказывать и делать ему больно. Или, например, он попробует договориться сам с собой. Например, «я буду жить, пока много, тяжело и бесплатно работаю». Или, например, «я буду жить, пока я нищий и больной неудачник». Это будет моим искуплением. А если вдруг он начинает хорошо жить, или, не дай бог, получать удовольствие от жизни, он сразу сталкивается с глубинным предписанием, запретом и саморазрушением. Поэтому, чтобы выжить, он будет всячески избегать денег, удовольствий, хороших, здоровых отношений и прочих благ. Таким образом, у него формируется вторичная выгода для того, чтобы страдать, болеть, быть в нужде, мучиться и терпеть. Что делать с этим предписанием, если вы в себе его осознали? Обвинение родителей точно не решает ситуацию. Так, вместо одной проблемы вы получите две. Таким образом, вы можете заработать внутриличностный конфликт. Самый простой способ, который вы сможете использовать сами, это техника исцеления внутреннего ребенка. Суть в том, что вы сами для себя можете стать самым любящим, родным и принимающим родителем, который у вас когда-либо мог бы быть. Во взрослом возрасте только мы сами сможем себе разрешить жить и чувствовать себя хорошо. Только мы сами можем дать нужные нам разрешения, позволения, предписания или позволения. Поэтому выделите себе столько времени, сколько вам будет нужно. Позаботьтесь о себе, организуйте для себя пространство, чтобы вас никто и ничто не отвлекал. Вдох, выдох и вниманием проваливайтесь внутрь себя. И найдите там вашего внутреннего ребенка. Найдите там внутри себя вас, маленького, в районе 5-6 лет. Посмотрите на него, как он выглядит, где он находится, чем он занимается, как он себя чувствует. Обратите внимание, как вы сейчас себя чувствуете, как изменилось сейчас ваше состояние. Что вам сейчас хочется сделать, глядя на своего внутреннего маленького беззащитного ребенка?
Подойдите к нему, поздоровайтесь. «Привет, ты мой ребенок, я твой взрослый. Я пришел к тебе. Я так давно тебя не видел, я так скучал». Обнимите его за плечи, посмотрите ему в глаза. Обратите внимание, как он реагирует на вас. Можете, если хотите, обнять его и скажите: «Я так сильно тебя люблю. Ты так важен для меня. Я так рад, что ты пришел в этот мир. Ты такой хороший, ты такой замечательный. Живи, получай удовольствие, радуйся. Весь мир для тебя. Весь мир создан для того, чтобы ты жил и получал удовольствие. А я всегда буду рядом, я всегда буду тебя защищать, я всегда буду заботиться о тебе. Если тебе что-либо когда-либо будет нужно, просто знай, что я всегда рядом. Я всегда тебя услышу, почувствую и приду». Обратите внимание, как меняется ваше состояние, когда вы все это ему говорите. И как меняется его состояние, когда вы все это ему говорите. Здесь нет правильных слов и формулировок. Подберите свои слова, которые будут означать «живи», которые будут означать позволение и новое предписание «живи». Я хочу, чтобы ты жил. Я хочу, чтобы ты был живой. Я хочу, чтобы ты радовался и получал удовольствие. Говорите все, что у вас рождается. Таким образом, скажите все, что вам важно сказать в данной ситуации. Сделайте все для вашего внутреннего ребенка, что вам важно сделать. Обнимите его еще раз, погладьте. Может быть, у вас будут рождаться новые слова, новые фразы, новые разрешения или предписания, или пожелания. Точно таким же образом мы будем работать со всеми остальными предписаниями и запретами. Далее, второй родительский запрет или предписание – это «не будь собой». По сути, это сообщение из серии «ты не окей, ты плохой, ты не такой, каким ты должен быть, ты не соответствуешь критериям, которым ты должен соответствовать. Ты плохой, бракованный и неправильный. Нельзя быть таким, как ты. Ты должен измениться, ты должен быть каким-то другим. А такой, какой ты есть, ты недостоин любви, внимания и хорошего отношения». Это может быть сравнение с другими не в пользу ребенка. Например, Маша, Петя, Глаша, Гриша уже все знают, умеют, могут и хотят. Не то, что ты. Почему нам опять приходится за тебя краснеть? Все нормальные дети учатся на 5, кушают кашку, слушаются маму. А ты у нас какой-то бракованный. Может, тебя подменили, может, ты не наш. Это сообщение из серии «тебе нужно быть как кто-то другой». Тебе нужно быть как дядя Петя, как тетя Вася, как баба Глаша, как деда Гриша. Будь как они, будь хорошим, как они. Это могут быть просто сравнения, унижения, оскорбления или наклеивание ярлыков. Что-то как мальчик или что-то как девочка, в зависимости от пола. Что-то такой тупой, что-то такой страшный или страшненькое. Могут быть конкретные переносы. «Ой, да ты такой же, как твой папочка» или как мамочка. Такой же психопат и истеричка. Здесь формируется сразу два глубинных убеждения. Я как папа, папа плохой, я плохой как папа. Все это формирует глубинный, непроживаемый, токсичный стыд. Это глубинное убеждение, что я плохой, я бракованный. Мне нельзя быть собой. Это проявляется как комплекс неполноценности и постоянная неудовлетворенность собой. Такие люди чрезмерно критично относятся сами к себе, и они очень ранимо, очень болезненно воспринимают чужую критику, оценивание и обесценивание. Они постоянно носят в себе внутриличностный конфликт, и они очень сильно зависят от мнения окружающих. И, соответственно, они не принимают себя такими, какие они есть, и всячески избегают близости, потому что в близости они становятся видимыми для другого. Это приказание могло быть получено, например, если родители ждали ребенка другого пола. Если мама транслировала на своего ребенка свои комплексы, неврозы, психозы, капризы, или, например, если она сама была поражена токсичным стыдом. Другой вариант – это так называемый перенос. Когда мама, допустим, после неудачного развода видит в своем ребенке проявление своего папы и вымещает на нем все свои обиды и злость. Это ситуации с так называемой условной любовью и условным принятием. То есть за какие-то твои качества, какие-то твои проявления мы тебя любим, ты наш. А какие-то твои проявления нас пугают.
Фу, быть таким, нам за тебя стыдно, ты, наверное, не наш, тебя, наверное, заменили. Возможно, у родителей был какой-то идеальный образ их ребенка. То есть, мой ребенок должен быть самым красивым, самым сильным, самым умным, знать 6 языков, сочинять сонеты, делать сальто-мортале, и это только в детском саду. В смысле ты не хочешь, в смысле ты не умеешь, в смысле ты не будешь. Ты что, тупой? Ты что, неудачник? Ты что, хочешь нас опозорить? То есть это сообщение от родителей своему ребенку. Нам все равно, какой ты на самом деле. Главное, каким ты должен быть. Не будь собой, будь тем, кто нам нужен. Такой ребенок даже во взрослой жизни так и не узнает, какой он на самом деле, какой он настоящий. При этом, скорее всего, он будет стремиться быть похожим на кого-то другого. Соответственно, как может звучать разрешение или поддержка? Ты хороший, ты замечательный, ты талантливый. Ты прекрасен таким, какой ты есть. Будь собой, делай то, что тебе нравится, иди своей дорогой. Я в тебя верю, я тобой горжусь. То есть говорите все, что приходит по этому поводу. Далее, третье предписание или третий запрет – это «не будь ребенком». Это фраза из серии «Чё ты как маленький» или «Чё ты как маленькая». Ты уже слишком взрослый, чтобы плакать. Ты уже слишком взрослая, чтобы играть. Когда ты уже наконец повзрослеешь? Взрослые не плачут, не боятся и не стесняются. Ни стыда у тебя нет, ни совести. Ты такой большой, а ведешь себя как маленький. Или «Ты моя единственная надежда и опора. Только на тебя я могу положиться» к маленькому ребенку. Все эти послания подавляют внутреннего ребенка другого человека. Его живое, чувствующее начало, его непосредственность, счастье и радость жизни. Нельзя быть ребенком рядом с родителем. Стыдно быть маленьким, веселым, беспечным, счастливым, радостным, непосредственным. Такому человеку будет очень тяжело проявляться, радоваться, веселиться и вообще отдыхать. Он будет очень скован и серьезен. Он будет испытывать стыд за свои детские, невзрослые, несерьезные поступки и проявления. Ему, скорее всего, будет трудно общаться с детьми. Ему будет проще вовлечь ребенка в свой серьезный, скучный взрослый мир. Причины. Часто бывает, что родители, которые транслируют такой запрет своим детям, сами имеют такой запрет и просто передают его по наследству. Ребенок должен быть загруженным, задолбанным, серьезным и ответственным, а не все эти ваши игрушки, хихоньки да хахоньки. Ребенок должен соответствовать амбициям своих родителей. Другой вариант, когда внутренний ребенок родителя неосознанно начинает конкурировать со своим ребенком. Например, за право быть единственным ребенком в семье. Другая возможная причина такого запрета – это тяжелое детство самих родителей. Например, когда отдыхать, веселиться и расслабляться реально было просто опасно и нельзя. В этом случае ребенок воспринимает такой запрет, не осознавая, с чем он был связан. Соответственно, разрешение может звучать каким-то следующим образом. Ты такой замечательный ребенок. Давай с тобой повеселимся, давай с тобой поиграю, давай поиграем вместе. Давай я подарю тебе сладостей, игр, аттракционов, чтобы ты был весел. Ты мой маленький замечательный ребенок, я всегда буду рядом для того, чтобы баловать тебя, играть с тобой. То есть, веселись, исследуй, играй, балуйся, радуйся жизни. Четвертое. Противоположное предписание. Не расти или не взрослей, то есть оставайся маленьким ребенком. По сути, это сообщение своему ребенку. Не покидай мамочку. Будь со мной рядом всегда. Не будь взрослой, не будь привлекательной, не будь женственной, не будь мужественным, не будь сексуальным, не будь сексуальной. То есть это внушение своему ребенку, что он всегда будет маленьким, беспомощным, зависимым, не самостоятельным и всегда будет таким. Это могут быть фразочки из серии «Ты еще маленький, не торопись взрослеть, ты еще слишком мал, чтобы думать об этом или делать это. Ты всегда будешь моей лялечкой, ты всегда будешь моим ребеночком, мама тебя никогда не оставит, мамочка всегда будет рядом, и ты всегда будешь со своей мамочкой». Мамочка – это самый родной человек на свете. Ты же никогда не бросишь свою мамочку. Да зачем тебе деньги, успеешь еще? Да зачем тебе свое дело, мы тебе все дадим. Какое свидание, тебе же еще 40 годиков. Вот вырастешь, тогда и узнаешь. А пока слушай, что говорит мама.
Мама жизнь прожила, надо маму слушать. Как это проявляется? Такие дети потом вырастают инфантильными, наивными, беспомощными и зависимыми от мнения окружающих. Они очень боятся самостоятельности, они боятся заводить свою семью, заниматься своим делом и вообще принимать решения. Им очень сложно начать жить отдельно от родителей, и при любом удобном случае они стремятся вернуться назад домой к мамочке. Они чувствуют, что если они станут самостоятельными и начнут жить своей жизнью, то мамочке будет очень одиноко, и они будут в этом виноваты. Они могут бояться собственной женственности, или мужественности, или сексуальности, и всячески будут это в себе подавлять. Это глубинный запрет на собственную и самостоятельную жизнь. От мамочек такие мальчики обычно уходят к жене, которая полностью заменяет им мамочку. Ну или к папочке, если мы говорим про девочек. Собственно, через какое-то время, если мамочке будет непереносимо одиноко, она может затянуть назад под свое крыло всю молодую семью вместе с внуками, собаками, кошками и фикусом. Так может проявляться тревога родителей остаться в одиночестве. Например, когда без детей они теряют смысл жизни, ощущение собственной значимости, когда они начинают переживать наступление старости или потерю молодости. И если у них не получается справиться с этой тревогой, они начинают затаскивать своего ребеночка назад в родительское гнездо и привязывать его покрепче. Или это может быть вариант, когда родители сами еще не стали взрослыми и хотят оставить своего ребенка рядом с собой, как товарища по играм. Разрешения могут звучать соответственно: ты самостоятельный, ты свободен, ты достоин всего того, чего ты сам хочешь, расти, развивайся, взрослей. То есть говорите все, что у вас рождается по этому поводу. Скриптов нет, и они не нужны. 5-й запрет. Не будь успешным или не делай успехов. Будь неудачником. Да куда ты лезешь? Да у тебя ничего не получится. Да я сама все сделаю. Да с чего ты вообще взял, что у тебя может получиться? У тебя же для этого ничего нет. И вообще посмотри на себя. Где ты, а где деньги? Где ты, а где успех? Ты чего губу раскатал? Мы вот в твои годы ничего не имели, пахали как проклятые, а ты дурью маешься. Такое послание будет транслировать родитель, который очень ревностно, возможно подсознательно, бессознательно, ревностно относится к успехам своего ребенка. Для которого успех его ребенка будет означать личную катастрофу. Например, если родители сами жили в бедности и много страдали, то легкие деньги и успех их ребенка будет фактически для них означать предательство. Им может быть просто больно от осознания того, что их ребенок успешнее, чем они сами. Говорить при этом родитель может все что угодно. Ребенок все равно будет считывать бессознательное, такое метасообщение, бессознательное послание. Мы вот всю жизнь голодали, страдали, последнюю рубашку вам отдавали, а ты машину себе новую хочешь купить? На отдых поехать? То есть, по сути, это послание, что ты должен страдать так же, как и мы страдали. А если ты будешь успешнее, чем мы, то этим самым ты сделаешь нам больно. Как это проявляется? Такие люди обычно очень старательно учатся и работают, но в самый ответственный момент, в самый последний момент, когда они близки уже к успеху, они все сливают, теряют, ломают, портят и проваливают. Они стараются плыть по течению, не рисковать и не конфликтовать. Их как будто бы постоянно преследует злой рок и трагическое стечение обстоятельств. Они постоянно испытывают внутреннее сопротивление, стеклянные потолки, какие-то внутренние ограничения, чтобы, не дай бог, не добиться успеха. Они не ставят амбициозные цели и, соответственно, их не достигают. На работе на них часто ездят и используют как козлов отпущения. Разрешения могут звучать соответственно: «Я в тебя верю, ты большой молодец, у тебя все получится» или «У тебя все получается», «Ты достоин всего самого лучшего, я в тебя верю». 6. Не делай или ничего не делай. Это могут быть фразы из серии: «Да у тебя руки из одного места растут, ничего тебе доверить нельзя, дай я сам» или «дай я сама», «опять ты все разобьешь, испортишь или потеряешь». Опять после тебя приходится все переделывать, лучше бы и не начинал. Или «я лучше знаю, как для тебя лучше, как для тебя будет лучше». Не бегай, не прыгай, не кричи, не балуйся, мир опасен, упадешь, разобьешься, поранишься.
Ты же можешь умереть, мы же за тебя будем волноваться. Или ты что, хочешь, чтобы мы по поводу тебя переживали? Это послание, которое буквально означает, что тебе ничего нельзя делать самому. Любое твое действие приведет к ошибке или к ущербу. Это приводит к повышенной тревожности, пассивности, бессилию и беспомощности. Потом такой человек будет бояться самостоятельно принимать важные для себя решения. Ему будет сложно начинать новые дела, и ему постоянно всегда будет нужен кто-то другой, кто бы за него принимал важные для него решения, в идеале, чтобы все и делал тоже вместо него. На всякий случай он предпочитает не принимать решения, не начинать новые дела и вообще ничего не делать, чтобы не совершать ошибку, чтобы не нести рисков совершения ошибок и не нести за это ответственность. Он может называть это ленью, прокрастинацией, внутренним сопротивлением, стеклянными потолками, Венерой в пятом доме, магнитными бурями или родовыми проклятиями. Например, он может постоянно искать себя и никак не находить. Просто я еще не нашел себя, я не чувствую отклик, я еще не нашел, чем я готов заниматься на самом деле. Я еще не нашел свой путь, я не определился, что на самом деле мое. Я еще не готов начинать, я еще должен получить 5-е высшее образование. Я должен подготовиться еще лучше, чтобы быть самым идеальным, чтобы сделать это абсолютно идеально. И в таком поиске можно оставаться годами. Он может много рассуждать и мечтать, а чего бы ему хотелось. А вот неплохо было бы иметь, уметь и делать. Но ничего он для этого делать не будет. К основным причинам можно отнести гиперопеку, то есть это стремление родителей сделать все вместо ребенка. Это неадекватная повышенная тревога родителей, что ребенок обязательно себе навредит и что-то испортит, если будет что-то делать самостоятельно. Это могут быть нарциссические и тревожные черты родителей, которым непереносимо даже думать о том, что их ребенок может сделать что-то не идеально. Или, например, если родитель боится даже мысли о том, что его ребенок сможет освободиться от его родительской заботы и опеки. Так родитель потеряет свою значимость и смысл жизни. И, соответственно, разрешение. Ты молодец, у тебя получается, у тебя талант, я в тебя верю. В любом случае я с тобой, в любом случае я рядом. Сделай это, порви их, лев. 7. Не будь первым, не будь лидером, не высовывайся. Фразы «Будь как все, не выпендривайся, тебе что, больше всех надо? Ишь, губу раскатал. Мало ли чего ты хочешь, много хочешь, мало получишь. Да что ты о себе возомнил? Сиди и молчи, не высовывайся, когда тебя не спрашивают. Будь скромнее, будь проще, как тебе не стыдно так себя вести. Ты что, считаешь себя лучше других?» И так далее. Это сообщение означает, что совершенно не важно, чего ты хочешь и к чему ты стремишься. Ты должен быть тихим, незаметным, послушным и удобным, чтобы быть рядом. Или просто тебя не должно быть. Поэтому не проси, не проявляйся, не привлекай к себе внимания. Поэтому люди с таким запретом боятся проявляться, быть видимыми, быть в центре внимания, брать на себя ответственность и занимать лидирующие позиции или управленческие позиции. Они предпочитают роль подчиненного, и даже если им приходится управлять другими людьми, они всячески избегают ответственности и принятия решений. Например, они могут саботировать или заваливать все, что предполагает ответственность, лидерство и управление. Даже если они чего-то добиваются в жизни, они искренне считают себя самозванцами и шарлатанами. И они будут терпеть, например, на работе плохое отношение, низкую зарплату, плохие условия труда, просто, например, потому что все терпят. Это послание может транслироваться, например, от банальной зависти со стороны родителя. «Я не лидер, я не успешен, и ты не будешь». Это может быть следствием тревоги или каких-то внутренних запретов у родителя. Поэтому не высовывайся, как бы чего ни случилось. Соответственно, разрешение. Ты лучший, ты чемпион, ты достоин всего самого лучшего, я тобой горжусь. Проявляйся, выпендривайся, будь неудобным для всех, веселись и отрывайся. 8. Не принадлежи. Не связывайся, не привязывайся, не становись частью чего-то большего. Это может быть подано через противопоставление, то есть ты особенный, ты другой. Ты не такой, как все.
Ты такой странный, ты такой страшный, ты такой пугающий, ты такой необычный, ты такой застенчивый, ты такой закрытый, ты как белая ворона. Все дети как дети, а ты вот у меня такой. Как же с тобой тяжело. Никому нельзя доверять, кроме меня. Ты не сможешь ни на кого рассчитывать, ни на кого полагаться, кроме меня. Не привязывайся ни к кому, потому что потом все равно будет больно. Они тебя недостойны, они тянут тебя вниз, они тебя плохому научат. Или да кому ты вообще нужен, кроме меня? Кто тебя такого вообще будет терпеть, кроме меня? Ты же моя собственность, ты принадлежишь только мне. Я же тебя рожала для себя. И так далее. То есть это сообщение, которое означает «не принадлежи никому, кроме меня». Ты никому не нужен, кроме меня. Не покидай меня. Никто не будет любить тебя так, как я. Никто тебя не поймет и не примет так, как я. Тебе везде и со всеми будет одиноко. Поэтому возвращайся в родительскую семью, к мамочке. Это запрет на близость, на привязанность, на социальную связанность и принадлежность к любой социальной группе. Это лишает человека его внутренних психологических опор, делает его более тревожным, зависимым и одиноким. Принадлежность к любой социальной группе будет означать для него, что он предал своих родителей, что он сделал им больно. Такой человек будет чувствовать себя одиноким, чужим, покинутым даже в компании людей, даже среди людей. Он будет закрытым, замкнутым, нелюдимым. Ему будет тяжело налаживать контакты и заводить отношения. Он будет везде себя чувствовать чужим, белой вороной, не таким, как все. И чувство одиночества будет тянуть его назад в родительскую семью, где мама всегда его примет, полюбит, обнимет и поймет. Это предписание может быть получено, например, когда родители неосознанно стремятся оставить своего ребенка рядом с собой. Или родители сами могут быть носителями такого запрета и предписания. Они сами могут испытывать сложности в социальных контактах. Они сами могут страдать от одиночества, тревожности или, например, депрессии. Разрешение может звучать соответственно: принадлежи, ты можешь быть частью чего-то большего. Страны, региона, профессии, конфессии, любой социальной группы. 9. Очень похожий запрет на предыдущий. Не будь близким. Никому не доверяй. Это фактически запрет на эмоциональную близость и привязанность. Если предыдущий запрет касался принадлежности к социальным группам, то этот относится к любому человеку вообще. Это фраза из серии «Никому нельзя доверять». Люди злые, обязательно предадут и сделают больно. Держись от людей подальше. Мужчинам или женщинам доверять нельзя. Они обязательно тобой воспользуются, а потом бросят. Соответственно, человек с таким запретом будет всячески избегать любого проявления близости, как эмоциональной, так и физической. Он будет подозревать других людей в предательстве и, естественно, находить этому подтверждение. Он будет создавать ссоры, добиваться ссоры, и потом говорить, что «да я так и знал, что никому нельзя доверять». Он может брать на себя роль жертвы, которую постоянно обижают и предают. И все это приводит к проблемам в отношениях с другими людьми. И к проблемам с коммуникацией с другими людьми. К тревожности и к одиночеству. Данное предписание могло быть получено, например, когда родители были эмоционально холодны или эмоционально не включены в своего ребенка. Когда контакта с родителями было мало или не было его вообще. Когда не было телесного контакта и обнимашек. Например, в семьях, где не принято говорить о своих чувствах и своих переживаниях. Это может быть следствием эмоционального или травматического опыта самих родителей или предписанием, которое они сами получили от своих родителей по наследству. Это может быть следствием манипуляций, бойкота, бросания, предательства или даже психологического насилия со стороны родителей. Соответственно, разрешение «будь близким», «близость – это хорошо», «я всегда буду с тобой рядом, ты всегда можешь на меня рассчитывать», обнимашки, «люби», «доверяй», «будь близким». Далее, 10. Не чувствуй себя хорошо, не будь здоровым. Также довольно деструктивное послание или предписание, или запрет, наравне с предписанием «не живи».
Такое предписание могло быть получено, когда родители обращали свое внимание на ребенка только когда он болел. И чем больше он болел, тем больше внимания, заботы и поддержки он получал. Другой вариант, если родители, например, навешивали на своего ребенка ярлыки болезненного, слабого, хворого. Например, здоровье у нашего ребеночка слабенькое, болезненный он у нас. Нельзя тебе этим заниматься, снова заболеешь, возиться с тобой потом опять. И маме теперь есть всегда о чем поговорить со своими подругами. И чувствует она себя более важной, более значимой. И дело у нее теперь всегда есть такое социально одобряемое. Другой вариант, когда постоянная хроническая болезнь ребенка спасает семью от более страшной угрозы. Например, когда она спасает родителей от развода. Когда родители уже ненавидят друг друга, но болезнь ребенка их объединяет. Ребенок таким образом обучается, что болеть – это единственный правильный способ быть рядом со своими родителями. И во взрослом возрасте он начинает болеть, когда, например, ему одиноко и не хватает заботы. Для такого человека его болезни и недуги потом обрастают целым ворохом вторичных выгод. Плохое самочувствие, например, помогает ему привлекать к себе внимание, повышает ценность его поступков и достижений. Болезнь помогает ему чувствовать себя более важным, нужным, исключительным и хорошим. Это такая универсальная причина, почему он что-то не делает и почему он чего-то не достигает. Это может быть способом избегания проблем. Например, он может заболевать каждый раз, когда сталкивается с конфликтами, проблемами или сложностями в отношениях, например, или на работе. У человека с таким запретом, например, может войти в привычку постоянно жаловаться на свое здоровье, постоянно искать и, естественно, находить у себя все новые и новые симптомы. Разрешение. Ты хороший, сильный, здоровый, красивый. Ты достоин быть здоровым. Отдыхай, заботься о себе, наслаждайся жизнью. Дальше. 11. Не думай. Ты чё, самый умный? Хватит умничать. Ишь, умник нашелся. Да ты ничего не понимаешь. Да что ты вообще можешь понимать? Ты в этом вообще ничего не смыслишь. Тебя не спрашивали, не для средних умов. Твое дело вообще молчать и слушать. Вырастешь, поймешь. Много будешь знать, скоро состаришься. Ишь, мнение он свое имеет. Не дорос ты еще до своего мнения. Вот вырастешь, тогда, может быть, у тебя будет какое-то свое мнение. Рано тебе еще иметь свое мнение. Яйца курицу не учат. У тебя вообще молоко еще на губах не обсохло. Это могут быть прямые оскорбления и ярлыки. Ты дурак, ты тупой, ты придурок и так далее. Один из вариантов такого запрета – не думать о какой-то конкретной теме. Допустим, о деньгах, о сексе, о бизнесе. Таким образом, у человека появляются избирательные табуированные темы. И слепнет он избирательно. Например, как тебе не стыдно думать про деньги, про секс или про что-то еще. То есть думать страшно, опасно и нельзя. Или думать рядом с родителями плохо. Будучи взрослым, такой человек будет всячески избегать сложной интеллектуальной работы. Вплоть до того, что у него могут начинаться мигрени, когда ему нужно о чем-то подумать или принять решение. Если в голову начнут приходить какие-то тревожные, непереносимые или запрещенные мысли, он может уходить в игрушки, в сериальчики, в курево, в алкоголь. Главное не думать. Он может совершать нелогичные, необдуманные поступки или, например, ошибки совершенно на ровном месте. Такой запрет может быть получен, например, когда родители обесценивают, унижают или принижают интеллектуальные способности своего ребенка. Или, допустим, самоутверждаются за его счет. Соответственно, разрешение. Ты умный, ты молодец, ты большой молодец. Ты можешь думать своей головой и принимать решения. И 12-й запрет. Вишенка на нашем торте. Максимально невротичное или невротическое предписание. Не чувствуй. Это фразочки из серии «Не злись, не плачь, не бойся, не смущайся, не расстраивайся». Боишься? Да не бойся. Злишься? Да не злись. Расстроился? Да не расстраивайся. Злиться плохо. Злятся только злые. А злых сдают в милицию или в детдом. Как ты смеешь злиться? Это же твоя мама, или папа, или бабушка, дедушка, дядя, тетя. Почему мне опять приходится за тебя краснеть? Боятся только трусы, а трусам быть стыдно, а стыдиться страшно. Как тебе не стыдно плакать? Ты же мальчик. Мальчики не плачут.
Девочки не злятся, мальчики не чувствуют, девочки не просят. Ты должен радоваться, ты должен быть благодарен, ты должна быть довольна. Тебе только кажется, что тебе грустно, тебе только кажется, что тебе больно. Ты все сочиняешь, прекрати это быстро, а то получишь у меня. Какая разница, что ты чувствуешь? Главное, что ты должен чувствовать. Тебе не холодно, тебе жарко. Ты не сытый, ты голодный. Тебе не больно, тебе приятно, не выдумывай. В смысле ты наелся? В смысле ты не хочешь? Бабушка же для тебя пирожков напекла. Бабушка же старалась, бабушка старенькая. Нельзя расстраивать бабушку. Тарелка должна быть пустой, пока не доешь и за стола не выйдешь. То есть это обесценивание и подавление эмоций, чувств и физических ощущений. Например, нарушения пищевого поведения могут быть связаны с запретом на физические ощущения голода или сытости. Ребенок в такой ситуации делает вывод, что эмоции и ощущения, в том числе физические ощущения, это плохо, это стыдно, это страшно. Что эмоции – это проблема и слабость. Что есть эмоции хорошие и плохие. И можно чувствовать только хорошие эмоции, а плохие эмоции чувствовать нельзя. Такой человек может потом вырасти холодным, сдержанным, закрытым и бессердечным. Он может так и не научиться осознавать свои эмоции, понимать их и проживать. Это может приводить к аутоагрессии, к самонаказанию, самоподавлению, самоповреждению. Подавленные и остановленные эмоции приводят к хроническому эмоциональному напряжению, к потере чувствительности, к токсичным эмоциям, к вторичным эмоциям и к расстройству всей эмоциональной сферы. Ну и в итоге проблемы с эмоциями в большинстве случаев приводят к психосоматическим расстройствам. Неосознаваемые, непроживаемые эмоции и чувства могут потом вылиться в повышенную тревожность и в панические атаки. Эмоции для такого человека действительно становятся проблемой, источником страданий и слабостью. Такое послание, такое предписание или запрет мог быть получен от родителей, которые сами страдали от проблем с эмоциями. Допустим, от вторичных, хронических, подавленных или токсичных эмоций. Это может быть, например, результатом собственного травматического опыта или запретов, которые родители получили в наследство от своих родителей. Такие родители, например, могут пугаться некоторых проявлений, некоторых эмоций и чувств своего ребенка. И этот испуг может восприниматься как угроза. Как может звучать разрешение? Все твои эмоции и чувства – это очень важно и нужно. Что ты прямо сейчас чувствуешь? Как ты себя чувствуешь прямо сейчас? Обнять, поддержать. Вижу, ты в печали, вижу, ты злишься и так далее. То есть в контакте со своим внутренним ребенком легализовать все его эмоции и чувства. Итого, получаем полный набор родительских запретов. Не живи, не будь собой, не будь ребенком, не взрослей, не делай. Не делай успехов, не будь лидером, не принадлежи, не будь близким. Не чувствуй себя хорошо, не думай и не чувствуй. Это предписание, программа и запреты, которые мы могли принять к исполнению для того, чтобы выжить рядом с нашими родителями. Возможно, тогда у нас не было другого выбора. Возможно, был. Но сожалеть по этому поводу точно нет никакого смысла. Основная идея в том, что со всеми программами и предписаниями мы можем работать, если они нам мешают. Если родительские сценарии причиняют нам боль и страдания, мы можем их отловить, осознать, вспомнить, вернуться в ту ситуацию и принять другое решение. Наше прошлое не приговор. Мы можем с ним работать как с навыком припоминания. В этом смысле говорят, что никогда не поздно иметь счастливое детство. Было бы желание, а инструментов масса. А техника исцеления внутреннего ребенка – это один из вариантов, самый простой и самый эффективный из тех, которые вы можете использовать сами.